Представьте, вы заходите в дом, чувствуете этот нежный, теплый аромат кедра. Он наполняет воздух свежестью. Кедр заботится о вашем здоровье, помогает легче дышать, снимает усталость и укрепляет иммунитет. Особенно кедр полезен для женщин и детей, ведь он улучшает состояние кожи и защищает от аллергенов. Его больше используют для отделки потолков и стен внутри дома. Он создает уют и улучшает состояние здоровья. Но и снаружи он не менее красив. Прочный, долговечный и не боится влаги и мороза. Если вы хотите, чтобы ваш дом был не только стильным, но и полезным для здоровья, выбирайте кедр. Мы, Пилмос, доставим кедровую доску напрямую с производства на ваш объект.